Запускаешь двигатель, он так делает, прогревается, ты смотришь за датчиками, как температура масла у тебя растет, температура охлаждающей жидкости, ты можешь начинать движение. Живой организм, который тебе подчиняется и которым ты управляешь сам рулем, но это целый процесс. Какая-то магия в этот момент даже происходит. Особенно, когда ты на дальняк куда-то едешь, ты вот в машине полностью сливаешься. Ну вот это, наверное, и есть самое то, ради чего мы этим всем занимаемся.